VIPS Вибсарис Харьков меня зовут Дмитрий. Сегодня у нас автомобиль э, Toyota Land Cruiser 200 э, пробег 19 тысяч. То есть для Land Cruiser это можно считать с конвейера только съехал. Двигатель 4.6 и газобаллонная оборудование Land Машинка популярная, э, то есть флагман Toyota, топовая надежность, комфорт очень хорошая, красивая и с газоболным уровнем Ландерензо. Здесь Ландерензо Омегас ОБД, 8-цилиндровый комплект, естественно, мотор у нас 8-цилиндровый. Вот. Сейчас мы посмотрим ее динамические характеристики. Как, как же она будет у нас ехать. Хотелось бы напомнить, что vip сервис газ Харьков является официальным дилером и единственным на территории Харькова и Харьковской области газоболного оборудования Ландеренза То есть поэтому вы при установке ГБО Ландеренза получаете трехлетнюю гарантию от нас и остаетесь на гарантии вашего официального сервиса непосредственно ваш автомобиль. То есть автомобиль остается на гарантии официального сервиса и вы защищены 100% максимально. То есть от нас гарантия, от Toyota гарантия, от, откуда только можно, везде гарантия. Итак, стоим на позиции, как обычно, у нас режим газ. Режим газ. Едем разгон. На газе. 200 на газе. Великолепный разгон Ланди Рензо Омегас OBD и LS200 Toyota 4.6. Мы посмотрели с вами разгон на газе этого автомобиля и возвращаемся на позицию для того, чтобы оценить его характеристики на бензине потому что кто-то может усомниться в его динамических характеристиках сказать, что на бензине автомобиль едет в два раза быстрее сейчас мы развернемся, встанем на ту же позицию выключим газ и пройдем на бензине, чтобы все сомнения у вас развеялись и вы приехали к нам в компанию газ и установили газобаллонное оборудование на ваш автомобиль и начали экономить э, без потери мощности без чек без запахов без каких-либо дискомфортных моментов в отношении к вам как хозяину вашего автомобиля вот. и поверьте, это будет правильным решением установить газобулонное оборудование на ваш автомобиль, потому что сейчас экономия ну, каких-либо средств больших маленьких она очень актуальна очень актуальна для любого в принципе, человека любого уровня любого достатка то есть для, для каждого из нас для каждого из нас экономия нужна итак выключаем газ бензин. Прошу обратить внимание, вот продемонстрировать моменты перехода. То есть от переход стабильный. А автомобиль стоит на драйве, то есть он поднагружен. Вот мы включаем газ. Смотрите, сейчас будет переход на газ. То есть стрелка тахометра даже не шелохнется. В машине никаких ощущений. Теперь включаем бензин, также наблюдаем. Абсолютно. Стабильность сумасшедшая. И смотрим, все таки разгон бензина. для того, чтобы у вас э, как бы отпали все опасения о том, что на газе э, сумасшедшая потеря мощности. Все говорят, это потеря мощности, это запахи, чеки и так далее. Вот приборка, никаких чеков, ничего нету. Все работает стабильно хорошо и едем мы на бензине. Это бензин Toyota Land Cruiser 2.4.6. 4.6 Включаем газ Потому что нужно экономить Каждую минуту, каждую секунду Это очень правильное решение И что же мы видим в этом видеоролике Мы видим, что абсолютно Отсутствует какая-либо потеря мощности